Так ходите к нам на огонек. Отлично. Ну что, дорогие друзья, опять мы в студии. Мирянчика, прости. Я уже спокойно. Я стала сентала и мирянда программа, como se veía, como invitada. Está muy bueno, muy lindo, muy lindo. O sea, le encantó, están escribiendo desde Guatemala, te van saludando. Oh, qué lindo. Sí, así que bueno. ¿Y mis seguidores dónde están? Bueno, y es que lástima que no es directamente, sí, por YouTube. Pero bueno, después es casi mejor, porque muchas veces uno después, durante las 24 horas, escucha después opiniones. Ah, así que por ahí, mejor, ¿no? Saludos para todos. Un besito. Decime, las canciones, la cumbia en español, bueno, en ruso, ¿hay algo de cumbia? ¿Ya se baila, se canta? No, la verdad la gente rusa no sabe de la cumbia nada, pero yo, como cantaba en las fiestas, a ellos les gustó mucho. ¿Sí? Me preguntaron, sí, pero no, en Rusia no hay cumbia. Una pena. Bueno, así que debe ser Naya Gañov, tiene que hacer una primera cumbia rusa, ¿no? Sí, sería bueno. Sí, sí. Está muy bien. Hay que elegir una cumbia así, tipo representativa del lugar. Cumbia villera quieren. Cumbia villera, sí, perfecto. Sí, pero no lo sé, para mí me parece que en ruso se sueña. No, pero bueno, hay que adaptar, no sé. ¿Sí? Hay que adaptar, porque todo, o sea, se adapta, sí, se adapta, hay que buscar qué es lo que se representa, porque bueno, la villera, la cumbia villera es de calle, callejera, es de los lugares de abajo, entonces hay que buscar alguna identificación con esos espacios que nosotros también tenemos. ¿Y con también idioma ruso? ¿Y con idioma ruso? No, pero hay muchos, o sea, muchos, que canciones, o sea, que es el sueño de nuestro productor en un momento de la radio, que está Santiago, se nos está escuchando. Santiago siempre me... se está diciendo que bueno, algo, pero bueno, hay ya bastantes canciones que se van adaptando, pero bueno, yo creo que podrías lanzar una cumbia, ya que te gusta mucho la cumbia. Sí, me encanta cumbia, me encanta rock argentino, me gusta mucho Abel Pintos. Sí. Y no, me gusta toda la... Abel Pintos no es argentino. ¿Cómo que no? ¿Sí? Sí. Para mí es... Vamos a preguntar a... Abel Pintos... No, es argentino, sí o sí. ¿Sí? De Jujuy, pues, creo. Ah, bueno, puede ser que tuvo un tiempo vivió... No, bueno, no hablo porque... pobre, se me va a ofender si digo que no es argentino. Ya lo estoy extraditando. Hoy hablamos música de tema, все-таки тема mundial. Y yo quería preguntar a ti sobre ese chico за который ты рассказывала мне раньше, который сейчас в Санкт-Петербурге, Аргентина, Нигерия. Да, это было впервые в моей жизни. Я никогда не была ни на одном матче, и вот в первый раз. Дело в том, что я очень много работала. Днем у меня были туры, потом я отдыхала немножко, потом у меня вечеринки до 6 утра. То есть я почти не спала. И вот тут мой друг аргентинец мне сказал неожиданно. Я хотела купить билет, я пожалела, что не купила заранее, потому что не было уже. Мне друг аргентинец Херман, Салюдос, мне сказал, что у него есть билет для меня на матч Аргентина-Нигерия. И он мне сказал, я от счастья, я до потолка, мне кажется, запрыгала просто. Я спала 3 часа, но я просто как сумасшедшая купила билет за недешевую сумму до Питера на самолете. И просто полетела в Питер, Санкт-Петербург, и я прилетела в 6 вечера. Понеслась, сломя голову, потому что это мечта, это была мечта. Я очень хотела увидеть именно матч аргентинский. И это было, я могу сказать, что я просто, когда вот гол последний забили, я зарыдала. Говорят, а кто забил последний? Кто? Расскажи нам немножечко об этом. Да, какой матч? 2-1 был. 2-1. Аргентина выиграла. Да, Аргентина выиграла. Аргентина. Это было последнюю секунду практически. Месси, Клара. Кто еще может забить? Месси, наш любимый, да. Я такого в жизни не видела. То есть люди, каждый, столько страсти, как они расстраивались, когда что-то не получалось, как они кричали, как они друг друга обнимали, как они напрыгивали друг на друга. Кричалку, ну-ка давай. Vamos, Argentina, sabes que yo te quiero, hoy hay que ganar ese primero. Esta hinchada loca deja todo por la copa, la que tiene a Messi, Maradona. ¡Vamos, Argentina! ¡Vamos, Argentina! ¡Vamos, Argentina! ¡Vamos, Rusia! Ну, а как
как Россия здорово с Испанией сыграла. Это было воскресенье. А вы знаете, да. И мы как раз после литургии пошли в кафе и там смотрели. И что творилось в этом кафе? А вы знаете, да, а вы знаете, что накануне я вышла впервые за много дней на Красную площадь. Я гуляла, познакомилась с испанскими корреспондентами с телевидения. Они говорят: почему в России не любят футбол? Я говорю: в смысле? Они говорят: мы сейчас спросили 10 русских людей, и все сказали, что мы, что Россия проиграет завтра с Испанией 5-0 или 3-0. Я говорю: но это дело в том, что мы знаем в России, как в Испании, на каком высоком уровне в Испании футбол. И поэтому люди так ответили. И я тоже, я удивилась. Ну это было просто. Это просто неуверенность, наверное. Это возможно. Неуверенность. Все мы думали, что мы, если честно, проиграем. Все так думали в России. Угу. Никто не ожидал, никто не, особенно с Испанией. Ну да, Испания все-таки у них крупная такая вот, хорошая учебная. И вы знаете, что Россия впервые за весь мундиаль вошла в четвертьфинала, впервые в истории. И это была вечеринка, ну то есть все на улицу вышли до 11 утра. До 11 утра люди веселились. А как же вот быть с тем чемпионатом, за который рассказывала Лилиана? Это был не чемпионат мира, это был чемпионат. Это был чемпионат молодежного футбола. И все годы это совсем по-разному. Это был Советский Союз. Мы сдержанно, мы даже не кричали. То есть аргентинцы прямо сходили с ума. Они все сходили с ума на улицах, а все, значит, мы как бы, а все эти вот советские сидели. Ну молодцы, ребята, молодцы, хорошо играли. Вот так вот. Правда? Да, нет, ну эмоции. В те годы не было. Сейчас в России, кстати, тоже не сдерживали эмоции русские. То есть я когда ходила на фэнфест, тоже все там болели. Когда мы проиграли с Сербией, по-моему, да? И расстроились вообще безумно, очень сильно расстроились. А, с Хорватией. С Хорватией. А вот когда вот я была еще на матче, вот на этом Аргентина контра Нигерии, после матча меня удивило, люди все внутри стадиона вот так вот встали, начали петь, танцевать с музыкой, с барабанами, с этими, как это называется? Щеточками. Да. Просто уже полиция пришла, уже охранники приходят, пожалуйста, выходите. Пожалуйста, выходите. Уже чуть ли не в дудку им дудят, пожалуйста. Все равно. Да. Все танцуют, поют 2 часа, их пытались выгнать. Потом в итоге все-таки все вышли. Ну, все видели, что все хорошо, все позитивно, ничего не ломает, все весело. Потом вышли на улицу, мы все вместе пошли гулять в центр. Я вышла в центр, и все в бело-голубом. Аргентинцы. Это было тоже невероятно. Выходишь? Это не Санкт-Петербург, это Аргентина. Аргентина это была, да? Это была... В Нигерии. Первый чемпионат выступила Нигерия как страна, в чем она. Это было в 78 году в Аргентине. О, ничего себе. Да, и вот и представляли, вот такое было интересно, вот эти вот, может быть, вы... Вот мне здесь наши слушатели корректируют нас меня? И говорят, что в 1979 году... Поэтому я сомневалась. Спасибо вам большое. Знаешь, я сомневалась, потому что я помню, что это был год или два, это 79 или 80-й год. Ну правильно, вот я того засомневалась, потому что попросила уточнил. 79-й год. Вот. И выступила Нигерия, это был 78-й год, первый раз, когда Нигерия вообще как страна выступала. И они там их представляли. Это была маленькая такая, значит, очень знаменитая здесь, мультик такой. Mm-hmm. И, значит, у него темненький, он черненький, как Нигерия. Uh-huh. Значит, и вот они пели «Бором-бом-бом, бором-бом-бом». А, нет, Камерун, прости, не Нигерия, а Камерун. Это вот. И они выиграли, Камерун вышел, выиграл. Выиграл в чемпионате, первый раз вышел. То есть они вообще никогда не были, они выиграли. То есть выиграли этот матч. Лиля, а может быть на испанском скажем? Оля, там acá están contando Ana todo lo que fue la pasión de fútbol en el campeonato de Moscú, de Rusia. Dice, las personas cuando ella vio el primer partido en su vida, en más de esta envergadura, en campeonato, le había invitado un argentino, un amigo que le mandó saludos, Germán, y ella viajó desde Moscú a San Petersburgo por todos los medios, agarró el avión primero que le tocó, muy caro, o sea, ni siquiera preguntó el precio, me parece. Sí, y llegó hasta San Petersburgo para verse. Y bueno, y dice que fue tan impresionante
ese partido, porque después cuando salieron a festejarlo estaba San Petersburgo, parecía Buenos Aires, ¿no? Sí. Estaba todo blanco, todo banderas blanco celeste. Sí. Entonces San Petersburgo, y la primera vez vio realmente la pasión de fútbol, o sea, porque nosotros siempre decimos que nuestra gente es como más conservadora para exponerse, o sea, poner sus sentimientos. Pero no, la verdad. Pero en ese mundial se pudieron expresar, ¿no? Sí. Y también sufrían y también se ponían contentos. Y después el partido de España con Rusia. Con Rusia, que ganó Rusia, dice que le extrañó mucho. Ella comentó una conversación que tuvo con los periodistas españoles, que le pareció que los rusos no le gustó el fútbol, porque dijeron que van a perder ese partido, o sea, que no daban ni changüí a nada a Rusia, y Rusia ganó. Así que bueno, ese día y festejaron hasta 11 de la mañana. Hasta 11 de la mañana, o sea, el día siguiente estuvieron de festejo. Y el trabajo, que se cerraron empresas, no las empresas no trabajaban, solamente se... No, todos trabajaron. Trabajaron, miraban, ¿se miraban los partidos en el trabajo? No lo permitían. FanFest, ¿sabes? Sí. Como toda la gente, se juntaron allá en FanFest y también me miraban en los bares. Nosotros en 78 nos permitieron mirar, tenían televisión en las empresas. Ah, mira. Y las escuelas nos dejaban... No creo. Y nos permitían mirar los partidos cuando participaba Argentina. Ah, mira, qué lindo. Y en las escuelas permitían y en las empresas. Mira, qué lindo. Sí. No, o sea, no, ese no sé. Fue terrible. 78 fue... O sea, la Argentina es el campeonato, por eso. Sí. Así que fue impresionante. Ganó la Argentina. Campеонат. Скажи, пожалуйста, как проходили вечеринки? Где вот ты, в какие-то клубы ты договаривалась? Как ты вообще вот приглашала? Только через свой Facebook, это своих как бы? Или там как-то еще дополнительно какие-то рекламы, афиши? Что ты делала, чтобы вот привлечь всех на свои вечеринки? Да, дело в том, что у меня очень много друзей из Facebook, потому что у меня канал есть на YouTube, люди знают, что я очень люблю Аргентину, я постоянно об этом говорила, и видео заранее делала с русскими словами, да, чтобы они знали, что... То есть уже была какая-то связь между людьми. Раньше, за месяц до мундиала, мы общались, и видели люди мои видео, как я пою, очень удивились, что я испанском, что знаю кумбию, квартето. И, то есть я делала афиши, публиковала их в Фейсбуке, в Инстаграме, звала всех людей, то есть вот так вот договорилась с клубом. Люди как бы заранее тебе писали или прям вот приходили Бывало такое, что я делала публикацию за 2 дня до начала вечеринки, и было очень много людей, вот даже можете посмотреть, очень много людей, и колумбийцы, перуанцы, аргентинцы. Вместе праздновали, кстати, День независимости 9 июля. Я там пою, они танцуют. Вот я как раз хотела узнать, это было просто твое как бы сольное, как типа сольного концерта, либо чередовал с каким-то музыкальным дискотекой, да? Дело в том, что это вечеринки для людей, для русских людей, которые танцуют сальсу и бачату. То есть приходили русские люди, танцевали сальсу и бачату, потом приходили. Там много школ, да, если вот сальса. Вообще это сейчас с каждым годом все больше популярно, да. Вот, так как я организатор вечеринок, вот я там делала как раз вот вечеринки. Я подумала, очень здорово будет, если вот, то есть пригласить аргентинцев на русские вечеринки. Именно не русские, а латино. Сальса и бачата. Но что происходило всегда? Мы начинали в 10 вечера. В 10 вечера мы начинаем. Люди до часа ночи танцуют, потом на метро... А потом как потом обычно, приходят аргентинцы, говорят, а где русские девушки? Я говорю, знаете что? Почему так поздно? И я хотела сделать 2 вечеринки, сделала 12. Да. То есть это был такой успех. Каждая вечеринка была больше 300-500 человек. Я не ожидала. И то есть потом уже в конце они приучились приходить к 12, и уже там... Как-то было весело. Русские, аргентинцы, все вместе. То есть, вот, ну да, да, здесь очень поздно начинают. Да, там, когда неделя с понедельника по пятницу, там где-то до часу ночи люди. Дальше домой, потому что на следующий день надо вставать. Да, ну здесь все равно как бы молодежь, вставать, зачем спать? Здесь народ, я знаю, очень... Вот у меня друг недавно приезжал в Буэнос-Айрес, тоже там почти не спал и побежал на марафон, то есть...
А мы все-таки. А марафон был, да, точно. Вот да, вот он приезжал. В субботу был марафон. В 4 утра лег и в 8 побежал на марафон 10 километров. Нормально. Моя подруга участвовала в марафоне. О, здорово. Аргентинцы, вот я заметила, мало спят вообще. Ну да. Ну как? Ну, они спят, они спят в основном сиесту. А, сиесту. А если работают? И поэтому они отсыпаются, потом, естественно, ночью они гудят, так и не работают, в общем-то, по сути, очень часто. Да. Вот, и как бы все вот мои знакомые аргентинцы, или даже есть семьи, которые смешанные, русскоязычные, русскоговорящие, вместе они живут с аргентинцами, и они уже как бы интегрировали в эту среду, и даже сами уже, и все их дети спят, и вот семья была у нас тоже на программе, сидрачи, вот они как раз таки, это у них просто закон, они где-то 4-5 часов все спят, просыпаются, потом у них там, например, идут на пиццу к родственникам или еще что-то, то есть, и они засыпают все очень поздно, 2-3 ночи. Я, конечно, это не мой график. А я, наоборот, уже приучилась, к сожалению, к большому, к аргентинскому графику. Но хочу поменять на русский график, да? Пораньше ложиться хочу, как Нона. Если ты выйдешь замуж за аргентинца, то надо его переучивать, а то у вас вы будете один спит, другая бодрствует. Хотя, когда у вас родится ребенок, в самый раз, смена караула. Están hablando de casar a Ana Ivanova, pero, bueno, le preguntamos si tiene novio, ¿no? Por ahora tengo un chico que me gusta mucho. Somos amigos, pero ojalá que pronto. Ты можешь ему передать сейчас привет. И я не буду говорить имя на всех случаях. Saludos a todos, argentinos. Вот так. Сердце и туда-сюда, а раз и туда. И, bueno, Ana, ¿lo trajiste desde Moscú, este chico argentino, o te conoció en Facebook? ¿O estuvo en...? Conocimos primero en Facebook, sí. Ah, pero después viajó, viajó para el Mundial de Fútbol. Ah, sí, sí. Allá nos... Sí, nosotros teníamos un invitado que viajó, ¿te pones, no? Nos был тоже это вот мальчик, который пришёл на наше радио, он тоже у нас здесь был или, по крайней мере, я сейчас не помню. Он этот геолог, который был на чемпионате, мы его спрашивали. Это вот про Он очень понравилось ему, наши девушки русские, вообще очень понравился чемпионат, мы про Вообще всем понравились русские девушки. Всем просто. Это да, невероятно. У нас здесь был или на нашем? Вот я вот сейчас вспоминаю, был ли он, точно на радио точно был несколько раз, но я не помню, он пригласили, мы его сюда или не пригласили, мне надо будет пригласить. Надо дело исправить. Надо познакомить. Мы тут уже прослыли такой программой, которая сватает всех. Да. Особенно я, мне очень нравится сватать. Давай поженимся с Юлианой. На последней программе я пыталась, но у меня ничего не получилось. Я сдаюсь, отдаю привилегию. Это не так просто, надо, это не так просто. Правда, я и сватая уже женатых, хотя не предупредили меня, что он уже был бедный парень женатый, я его тоже посватала, но не важно. Ну да, бывает всякое. Вообще даже, кстати, статья вышла такая в газетах, не очень хорошая, про русских девушек, что русские девушки слишком раскрепощенные с латиноамериканцами, позволяли больше, позволяли обнимать. То есть как-то вот с русскими, например, парнями как-то не очень. Вот даже мой друг, мы просто познакомились с одним русским другом, я вышла на улицу просто отдохнуть от звука, и я увидела уругвайский флаг. «О, уругвайщо! Си! О, ке буэно!» Начали общаться, и я потом по акценту поняла, что нет. Я говорю «руссо», он «си». А, окей, мой. Да не надо. Чао. Нет. И потом я начала общаться с уругвайцем еще. Да, не помню. Вот. И потом я начала с уругвайцем, и он говорит: надо же, ты когда узнала, что я русский, так сразу переключилась на уругвайца. То есть, и об этом вышла статья, что русские девушки с ума сошли от латиноамериканцев, прям так быстро знакомились, общались с ними, то есть вот. Наверное, то есть русские до свидания? Наверное, вешались такое, они используют это слово, что вешались все на них. Обнимались. Они просто не вообще понимают, что они не знают, что здесь так принято подойти, обняться, поцеловаться.
То есть здесь это просто культура такая, поэтому... Здесь более легкие в общении. Да, и один аргентинец мне сказал, что здесь принято целоваться в губы при знакомстве. Но он обманул. Обманул, да. Я опять раз сказала, врешь. Обманул. Прикладываются... Это вот так, даже не то, что целуются, а просто это три раза там или ну вот так. Один раз. Нет. Да, то... Санта-Фе два раза. Да, Санта-Фе. И какие из провинций какие были? Кордова, Санта-Фе. В Санта-Фе я поехала на концерт своего друга. Серхио Петроли, saludos. Es un cantante. Muy grande cantante que tiene sus canciones propias y que escribió para mí una canción linda sobre mi amor por Argentina. Un beso. И он, вот я ездила туда на его концерт, мы выступали вместе, пели нам «Я арепенто де стиамор» с ним. Келинья, да, концерт. Было очень здорово, Реконкиста, маленький городок, то есть Кордова, Мар-дель-Плата. Кордова, она постоянно как будто вот как Ривер Бока с Буэнос-Айресом. Uh-huh. Они его очень так ревниво относятся. Да. Это вот они очень это вот ревниво относятся к кордовесес, они не любят на Буэнос-Айрес. Правда? Да, они ревниво относятся. Не то, что не любят, они как бы они считают, что они как бы лучше, а Буэнос-Айрес говорит, что мы лучше. No. Кордова и Буэнос-Айрес. У нас осталось буквально несколько минут до окончания рекламного блока, и мы тебе предлагаем спеть еще одну твою сольную песню. О, спасибо. Ты не против? Я согласна. Ты будешь петь. Которую я вам выслала. Сюрприз. Сюрприз. Хорошо. Джильда. Хорошо. Мы готовы? Спасибо вам большое. Ну что ж, одеваем наушники. Какие лучше? Я уже боюсь. Одеваем наушники. Хорошо. Сигуро. Да. Всем нам показывают там, одевайте наушники. Я переживаю. Какая у нас команда классная. Да, вообще замечательное радио, Демос Радио Визуаль, Лилиана, Нонушка, прекрасные ведущие. И вот еще масса людей, которые против. Обязательно мы вам когда-нибудь их покажем. Очень скоро. Ну, мама, ой, а что так тихо-то? Я ничего не слышу. А, пардон, все понял, выкид, но я скучала, пардон. Ya está. Да. Muchas gracias. ¡Santiago, vamos!
и у нас будет сюрприз в следующем блоке окончательно. Да. Bueno, sorpresa para el próximo bloque. ¿Le gustó cómo cantó? Muy lindo, muy lindo. Muchas gracias. Muchas gracias. Muy, muy, muy hermoso, la verdad que... Спасибо. Как здорово обрести новых друзей. Quiero saber, ¿te aprendiste el canto allá? Sí. En la escuela musical. Sí, sí. Estuve aprendiendo allá, sí. Ah, no sé, con auriculares, como mejor. Bueno, estamos en el aire. Bueno, después vamos al corte y el último... habría que hacer muchas preguntas para ver de dónde, cómo aprendió esas canciones y cómo bien que sabe español, de dónde se... Yo aprendí por mi cuenta hace mucho tiempo, es que primero vi 16 lecciones por internet, Poliglot, un programa. No, hasta no, bueno, estamos en el próximo bloque, vamos a hablar del tema más. Perfecto. Зачем ты стучишь в мои барабаны? Зачем ты танцуешь под мои барабаны? Зачем ты поешь мою песню? Мне и так больно. Какая боль! Какая боль! Аргентина и Майка 5-0. Какая боль! Такие белые облака на голубом, как бело-голубые флаги Аргентины. Я закрываю глаза, я закрываю глаза и вижу леса и майки. Я вижу ее золотые пляжи, я вижу ее прекрасных женщин, их лица печальны. Какая боль, какая боль. Прощают нам нашу слабость, наши женщины прощают нам наши слезы. Они прощают всему миру смех и веселье, даже Аргентине. Ну так танцуй же, танцуй под мои барабаны, такой же пой со мной мою песню. Сен-Семильи хватит на всех, пока звучит регги. Какая боль, какая боль, Аргентина и Мария.